мы участники молодежного тренингового лагеря, который сейчас проходит в Черкассах. Приехали мы со всей Украины, с разных городов, с разных областей. Мы занимаемся, это в основном специалисты социальной и образовательной сферы, работники суда, юридической сферы, кто работает с детьми, с ВИЧ-позитивными людьми. Проводят нам мастер-классы по психологической помощи по посттравматическим синдромам, первой психологической помощи детям, взрослым. Ну, в общем, в данной ситуации есть такие люди, как переселенцы, как участники АТО. И вот на данный момент мы проходим это обучение. Вот сегодняшний день это у нас квест, мы проходим по городам Черкас. Вот сейчас мы здесь закончили. На данный момент мы сейчас перебираемся в лес и там мы продолжим. Все очень здорово, настроение у нас отличное, впечатления от города тоже приятные. Ну, мы довольны, что мы сюда приехали, как бы на, на эти пять дней все очень хорошо. Будь ласка, участники, насколько я разумею, собрались из всей Украины, так? одного места? Нет, с разных городов. Это у нас здесь есть Николаев, есть Одесса, есть Днепропетровск, Смила, ну вот именно область Черкас. Ну, Многое с области Черкас есть Черкасы, ну и как бы вот мы так подальше. Лично я с Измаила это Одесская область. Ну, нас вот так вот подтянули работников, те которые работают с людьми, оказывают психологическую и социальную поддержку людям, которые оказались в сложных жизненных ситуациях. А скажите, пожалуйста, чем это уже результат и чему самый в Черкасах проводить подъемный ну почему именно в Черкасах. Ну так сложилось, это при поддержке женского украинского фонда международного. Ну, ну так вот сложилось, что именно здесь при поддержке там еще фонд есть такое, Ластрада. Почему именно, я вам сказать не могу, но так оно сложилось, что именно здесь, и именно сейчас, и именно мы. А стосовно результатов, вы чувствуете уже какие-то результаты, почему вы для себя новое? А, да, здесь я Знала новое, и многие из тех, кто приехал, ну, в принципе, все, кто приехали, здесь получили новые знания, новый опыт. Это специалисты, которые уже работают не один год. И тем не менее, мы узнали и медиаграмотность, и как преподнести информацию, как людям рассказать, где есть плюс, где минус, где положительное, где негативное.